За, Зачем? Ну я веселого. буду сейчас снимать телефон и тебя будут снимать. Снимайте. Вот, Каждый имеет а? право снимать. Зачем? Я даже откуда не знаю, память? кто вы. На память. Вы откуда? С Киева. У меня есть а здесь уже на да, ну, ну, Это и такое. мы не нарушаем закон. Даже а мы не больше сами. того. Я вам скажу, как бы вы, например, подогнали БТР, вот, мы, и мы случайно случайно бы смыкнули, то вы бы только выконали закон. А знаете чего? Потому, да, есть четыре указа президента, которые не частину законодательства Украины, и вы бы выполнили закон. И нам бы помогли. Говно на память, бусы. на память. Нет, а опять обосрет снова до головы. Чего? А вы меня знаете? Знаю. Что бы мы ни делали, понимаешь? Что вы все что мы не так сказали? Не так, а что вы я не так хорошо, сказали? Я я Почему ты сказали? Вот сказал? Мы хотим быть с вами. Да, я снимал, я показал. А вы да. мы а попросим да. ее, чтобы да. она да. сказала вы как, как Вы праву. Праву. мы хотим быть с вами. С вами. Вы о чем она мы нарушили. А штрафуйте нас. Нарушили правила. Нарушили правила. Но мы приехали к вам, не пугается что Я журналист, я никого не пугаю, я фиксирую на видео что? Нет. Я не знаю. А я просил вас об этом. А я, не, вас должна должна вас не, я не, не должна вас не спрашивать. Я не, я должна вас спрашивать. И мы, да. мы уже да, по по Где-то на улице. и наш патруль не окажется рядом. Вы понимаешь, ты, ты будешь меня спрашивать? Ну, садить? я ну, не уверен, уверена, кто треснет Ты, ты еще запиши на диктофон. Да, Ну, понимаешь? Она гарная девчина. Она что на меня пялит фотоаппарат? Но у нее работа такая. Вот я же ей не пялю в лицо фотоаппарат. я, я А дальше? Я представитель безопасности. Я сотрудник службы безопасности. Да, Украины. Мы не охраняем. Давайте, Очень много у нас активного населения, которое хочет убрать памятник отсюда. Тем более, я сегодня прочла, Значит, министр э, культуры сказал что, сказал, что будет поощряться, что это не представляет никакой ценности, Никогда, не несет не да, ничего, и он будет только содействовать и сносу, и памятника, сносу памятника и приветствовать э, сносу памятников э, Ленина и так далее и тому подобное. Значит, этот памятник не имеет ни элементарного номера, он никому не принадлежит. Я с вами согласен. Исторического, Но значения. исторического значения не имеет. Абсолютно согласен. Значит, громада э, сказали, собирайте подписи, давайте адреса, мы будем рассматривать. Этот вопрос поднимается уже 5 месяцев. Давайте мы действуем Если в правовом поле. Мы бы сказали, так, бы, ребята, хорошо, мы... сейчас Мы технику, и снесем мы этот нафиг памятник и все. И к утру вы меня Дело в, видите, в том, что а когда не... был у нас... Мужчина уже сказал, я помогу. Нас... Да. Одну секунду. Мы, когда мы, мы, у нас мы, мы был уже, Аваков, он сказал, почему вы не... Использовали вариант, когда Солдат, были, да. сюда зашли солдаты. Этот вариант не был использован. Почему, я вам скажу. Потому что здесь остались одни сепаратисты, бабушки. Потому что все население, которое, которое было, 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 было проукраинское, сидело в подвалах. Вы работник мы, да, СБУ. Я, вы да, скры, да, вы да, да, Пожалуйста, я помогите нам. Я один помогите нам это убрать. Предложите. Потому что у нас Ленин сейчас стоит Предложите. под фарасолькой, под зонтовым. Как, как, способ, мой способ. Да. Пройдя вот это все, накинуть канат і свалити його. Це є законний спосіб. Да, на сьогоднішній день це законний спосіб. Я думаю, що у нас просто немає часу, бо наступне свято, якщо ви знаєте, це 22 січня, це день соборності України. Так, так, і буде так. великою ганьбою. Я не знаю, як для вас, для мене так, що цей пам'ятник буде стояти досі тут. А що, якщо зберуться люди, які за Леніна? Розумієте, а ми теж даже їхню вопрос, думку я да. А mm -hmm. ми давні теж їхню думку слухати. Так я тоді запитую, давайте тоді було знаєте, в 40, якому поймому четвертому році, чи 43 сорок третьому році, да? Mm -hmm. Треба було опитування славянську проводити чи виганяти німців зіціля, чи не виганяти? Наша зустріч, надіюсь не пройшла даром. Ми... Еще раз увидели друг друга. Слава Украине! Друга, слава! Молодцы. Давайте завтра в 15:00 мы соберемся здесь же на вечер, потому что будет и другая сторона, которая все-таки хочет, чтобы памятник стоял. Будем толеранты, да, и скажем, ну не будем, не будем, хорошо, не, будем, не будем, будем. Но надо, надо не будем. конфликтовать. Но мы посмотрим хотя бы сколько людей будет с другой стороны. Наверное, но это еще неизвестно. Не К нам не все. Да наши идут, да, чили? Ну я вам сказала, у вас есть хорошая собрали. причина. С нас должно идти очищение. Все, со Славянска. Со Славянска пошла война, со Славянска должно идти очищение. Чтобы все увидели, картинка чтобы была, и чтобы все увидели, что да, в Донецкой области, в Славянске пошло очищение. В Славянске действительно уже Украина. Вот так надо делать. А не так, идите все, собирайте подписи. Подписи нет, Никому ваши подписи не нужны и наши подписи не нужны. Потом Давайте он подгоняйте камАЗ и действительно снесем памятник. Помогите! Вот помогите. помогите. Да. помогите. помогите тем, более КАМАЗ, он КАМАЗ стоит. стоит. он приехал, он ждет Это, команды, давайте команду, дайте команду, минут. дайте, все зависит, 10, все в ваших руках. мы руках. Разошлись. Почему вы решили, что мы В ваших руках. Ну, помогите скинуть, у вас же просто. 10, 10 минут. Всегда, всем, да. солдатам. Же, да вы, да вы, вы, можете народу покупаем, а людям помочь, которые вы помогают вы. вам. Заходите. Минкультуры приняла уже да. убирать все да. Не получили один транспорт. Вот. Ни капли бензина, ни капли жертвы ни воды. Вот. ВМП, которое я получил в Казу АТО в Харьковской области, я восстанавливаю за свой счет. Дружно покажем средний палец. И бабушка тоже. Ждет